снова здравствуйте. Мы закупились двумя ящиками пива. Сейчас подъедет водочка, сейчас подъедет винишко, шашлычок. Мы будем праздновать день рождения нашего друга. Стасика. Вот. Ему исполнилось 18 лет. Конечно, 16 числа, но празднуем мы сегодня. Ну да, без разницы. Погода сейчас стала хуйня, пошел дождь, ребят. Заебал ты эту хуйню нести. Вот, короче, еще чувачки подходят. Максик, пару слов. Ты пиздец. Что сегодня будет происходить? Я пиздец, я тебе говорю. Чего ты взял? Кружки, будь пизда. Вообще, край? Да, прям край, вообще. Пизда. Ну все, давайте. Скоро вы увидите. Ну вот, короче, именинник ебаный. Именинник ебаный. Колян, блядь, ты че в дверь не пролазишь? А Колян качок. Все будет охуенно. Все будет охуенно, да? О, нифига, он сейчас все снял. Именинник курит. Ты видео снимаешь? Ты курит, да. Передай привет подписчикам. Привет. Говори, подписывайтесь на наш канал. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте хуй. Черти. Черти. Ставьте хуй. Ставьте хуй, лойсы там, хуёйсы. Это, короче, парочка. Тёмчик факи тычет. Вот, короче. Поехали. Это да. Ну, короче, Макси какую-то дичь достает. Тут вообще всего много. Мы просто обожрёмся. Ужрёмся в хер, нахер. Охренеть. В прошлом лету дохуя было не видно. Пивас тут. Так, Макс вообще молодец. Да, Макс? Ну все, давайте, до скорых встреч. Вот, короче, уже шуточки пошли. Только у нас дождик, блять, это вообще напрягает. Вот наш именинник, короче, сейчас покажу. Именинник. Прапорщик. Иди к нам, иди сюда. Прапорщик Хавелев. Прапорщик Хавелев. О, блять, на камеру прям капнул, прикинь, это нахуй. Передай привет. Стас, блядь, привет. Гандон! Что? Именинник обзывает, вообще да охуели. Макс, короче, пивом хуярит. С пивасиком, да, Макс? Подождите, парни. Кто не хочет работать, а именинник работает, нахуй. Вот такая вот хуйня. С кем не бывает, да? Бывает со всеми, чё? Бывает со всеми, да? Жизнь такая. Не мы такие, блядь, а жизнь такая. Короче... Диджей Артём! У тебя там FPS, что ли, покажи? В смысле? Да ничего. FPS? Что, блядь? Я сейчас не понимаю нихуя. Я Мозгодрик. Мозгодрик. Что? А. Прапор, блядь. Привет. Не. Вторая ходка, поехала. Ты как, нормально сейчас тут? Как вам шашлык? Норм. Открой рот, пошире. О, какой ротик. Андрюш, у тебя сопля была. Видос снимаю. Блогер Богдан, ебать. И Максим. Он уронил сосиски. Блять, в глаз тут попало. Привет всем! Всем привет! Привет, привет! Привет! О, привет! Здорово! О, привет! Майонез в пакете был! А? Бессильно, нахуй! О, бич! Ебать, ты сам не знаю! Блядь, Макса! Макс, можно я одну песню слушаю? Пароль какой? 18.48. Чего? 14. Я свой подключу, у тебя ешка да. Просто. Во, блядь, тут, а короче, все, уже мясо. Да, мясо, давай. Мясо. О, как жрет, падла. А, блядь, это Сережа? Другой стак, до свидания. Все, блядь. Все взаимно. I'll be back. Стасик, Андрюша, скажи I'll be back. Давай еще раз, только погромче. I'll be back. Еще раз. I'll be back. А, блядь, давай иди сюда. I'll be back. I'll be back. I'll be back. Пизда, это правда. I'll be back. I'll be back. I'll be back. Я зову. Ну заебись. Это я по-любому кину на YouTube. Так, пойдем. I'll be back. Короче, бля, это Стасика Днюха. С днем его, бля, рождения. Всего лучшего. Да, вот, давайте чокнемся.
Давай. Давай. А что, походу, давай? А какое тебе дело дает? Андрюша, давай, ты первый. Давай, коня с тобой, ничего. Андрюша, блядь. Андрюша, сейчас ты, блядь, я хуй стоял, не понял. Оп, поехали. Не, хуйня, заново. О, пошла хорошо. Держимся за всех родных и всех близких, там, нахуй, еще за кого-то. Давай, Колян, с тобой тоже. Поехали. Ой, бля. А Колян скоро умрет. Иисус с тобой, не, Бог. Сейчас умрет, блядь. Очень наш сильный NPC там, а блядь, что пьяным. Да нельзя просто так молиться. Да, нельзя, и пьяным тоже нельзя. Духослужку. Господи, прости. Ой, бля, блевотный парень. Да я еще ебало где-нибудь грязное, да? Всем, да, нет? Погоди, руки, руки. Ебало грязное, да? Мы из детства ебало. Подвал мой старший, я не один сегодня тут. Не знаю даже, как проложить сюда маршрут. Судьба покидала по разным катакомбам. Если у микрофона всегда как дома. Нету связи с номером Антона. Наберись я завтра. Наши треки снова. Улица снова, уличной закалки. Как кто-то там сказал, мы вас убьем из калки. Хватит.